Держите зонты наготове. В ближайшие 5 дней погода не изменится. Жара будет чередоваться с ливнями и грозами. В каком районе Самарской области разразится буря, синоптикам спрогнозировать трудно. Конкретно по городскому округу Тольятти ожидаем кратковременный дождь и грозу завтра. При этом атмосферное давление будет расти очень слабо. Температура ночная 22-24, днем 34-36. По-прежнему у нас остается жаркая погода. К концу рабочей недели сменится направление ветра и погода станет более комфортной. Температура не превысит отметку 28 градусов тепла.